Lick, tick, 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 बैठे बैठे ना गई देखो, दिल को मेरे, मेरे पास से होके फिर वो ठीक से जाके बोली भैया तू डिस गोली क्योंकि बेस पसंद ना है।

И снова здрасте. Вот мы закончили наши досточки. Вот результат. Какой получился. подробнее. Я думаю, сразу же у многих возникнут вопросы, полетят мои в мою сторону тапки по поводу того, что я делаю из сосны или листвянка. Сосна, наверное. Почему? Потому что по факту мне эти досточки не нужны для работы. Они нужны просто для количества. Но сейчас я уже пожалел о том, что я такие сделал. То есть лучше бы все-таки сделал из э, нормального дерева, дуба или бука э, Или Клееного бруса, ну, там, я уже смотря по возможностям, но я думаю, что скорее всего был бы дуг, бук э, Для чего? Для того, чтобы как бы, если нужно для показухи их использовать, если нет, то работает на этих досточках. В принципе, колбасу можно и так нарезать, но не особо а много больше. Для другой породы дерева абсолютно все то же самое происходит. Те же работы производятся, которые и по которые я выполнял. Финиш я вскрывал их длинным маслом и чуть-чуть полировка чистым войлоком тем же войлоком которым я э, пит, протирал я втирал масло в них я не пропитывал э, и им же немножко полирнул почему не крылаками или еще чем-то но ну, я думаю что для пищи все-таки это будет очень-очень плохо. Алифа тоже она будет э, с, хоть отлучиваться не будет, но я думаю, какое-то свое воздействие на пищу будет давать. Э, спасибо за просмотр. Жду комментарий, ставьте палец вверх, кому понравилось. Э, если есть вопросы, предложения, пишите в комментариях, подписывайтесь. Всего доброго.